Ханой– это древний и живописный город Вьетнама и его столица. Мы остановились здесь всего на пару дней, и в этом видео я расскажу, что именно нам удалось посмотреть за это время. В Ханое насчитывается более 600 храмов, среди которых особо выделяется храм Куантхань, посвященный воину Чан Во. В центре этого храма гордо стоит его бронзовая статуя. Кроме того, в храме есть алтари с бронзовыми изображениями других военных лидеров. Внутреннее убранство храма украшено тонкой резьбой по дереву, включая барельефы священных животных. А также здесь хранятся старинные стихотворные рукописи 17 века. Любопытно, что здесь можно встретить в качестве подношения не только традиционные фрукты, но также, например, бутылку колы или пачку печенья. Входной билет в храм стоит 10 тысяч донгов, примерно 40 центов. В 10 минутах пешком от храма Куантхань находится Западное озеро и древнейший буддийский храм Ханое. Это пагода Чан-Куок, возведенная в VI веке. Характерной особенностью пагоды является ее 11-уровневая ступа, наполненная статуями. На территории можно осмотреться минут за 15-20. А еще мы увидели целые стенды с иллюстрациями закона кармы. Интересующимся буддийской идеологией будет любопытно посмотреть. Озеро Возвращенного Меча – это сердце Ханоя. Оно находится в туристическом центре города. В 15 веке император Лилой возглавил сопротивление против китайцев, оккупировавших страну. По легенде, для победы в сражении из глубин озера появилась огромная черепаха и вручила лидеру волшебный меч, а после победы черепаха забрала меч обратно. Так озеро и получило свое название. Вокруг озера находится парк, а на островке на самом озере расположен храм Нефритовой горы, соединенный с берегом Красным мостом. Здесь же есть мумия огромной черепахи, возраст которой оценивается приблизительно в 400 лет. Посещение храма платное – 30 тысяч донгов на человека, что чуть больше $1. На озеро можно выделить часа 2, а рядом расположено много кафешек и старый квартал Ханоя. Обязательно стоит погулять по вечернему Ханое. Город оживает и наполняется яркими огнями и захватывающим шумом. Достаточно просто пройтись по улочкам, чтобы впитать эту энергию. Город настолько динамичен, что захватывает свой круговорот уличных рынков и неоновых вывесок, а бесконечные мопеды напоминают поток бурной реки. И хоть Ханой один из немногих городов Азии, где действительно есть тротуары, зачастую водители не стесняются заехать на пешеходную зону, лишь бы найти лазейку в заторе. Важно расслабиться и погрузиться в этот поток, чтобы не потеряться и прочувствовать ритм города. Но город не всегда утопает в пробках. Здесь довольно удобно передвигаться на такси через приложение Grab. Иногда в приложении попадаются прикольные акции. Так мы поймали предложение и за 1000 донгов, примерно 4 цента, получили несколько десятков промокодов на скидки от 20 до 50% на поездки. Трейн-стрит – это популярное у любителей острых ощущений местечко. Все дело в железной дороге, расположенной прямо между домами, той самой из Инстаграма. Здесь полно кафешек и баров. Туристы приходят сюда в надежде застать проезжающий поезд, ведь тогда, прислонившись к стенке, поезд промчится прямо в полуметре от тебя. Такое развлечение действительно захватывает дух. Но есть нюансы. Бесплатно посмотреть не получится. Зазывалы у дороги доводят тебя до кафешки, а там обязательно проследят, чтобы был сделан заказ. Из хороших новостей достаточно просто заказать напиток и сидеть с ним, дожидаясь поезда. Также надо заранее проверить расписание поездов. Они ходят всего 3-4 раза в день. Актуальное расписание лучше проверить уже на месте. В интернете информация отличается. В нашем случае поезд пришлось ждать 2 часа. Спустя час ожидания даже произошел фальшстарт. Вдруг в какой-то момент все начали суетиться и готовить камеры, а владельцы кафешек попросили людей зайти внутрь. Где-то даже погасили свет. Так все стояли в полном недоумении несколько минут. А позже выяснилось, что все дело в проверке полицейским. Возможно, не у всех была лицензия на торговлю или вроде того, поэтому сделали вид, что кафешка не работает. Как только проверка прошла, все снова открылось, и люди продолжили ждать поезд. В целом, здесь приятно провести время с друзьями и прочувствовать атмосферу. Люди веселятся, отдыхают, подкладывают под поезд пробки на память, а в конце даже хлопают, настолько все рады электричке. Путешествие по Ханое – это не просто прогулка по туристическим местам, это погружение в уникальную атмосферу города. От храмов и пагод, богатых историческими легендами, до живописных улиц и вечерних городских огней, Ханой предлагает неповторимый опыт.
В этом видео я рассказала далеко не обо всех достопримечательностях города, но если будет возможность, советую сюда заглянуть хотя бы на пару дней. Если видео понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, это поможет мне развивать его дальше.